Вот это пустое место, где был установлен герб Российской империи. Сейчас мы изготовили подобный и установим его вот на этом месте. Бронзовый герб империи – это единственное, что не удалось восстановить на камине, которому более 100 лет. Утрату заменит деревянный герб, а остальное – керамические наличники и старинные изразцы сохранил для истории Алексей Ерыбашев, хранитель в Сызранском краеведческом музее. Вот это изразец, который применяется при сборке камина. Для монтажа есть отверстия специальные, в которые мы пропускаем проволоку. Предварительно в фанере мы просверливаем 2 отверстия, устанавливаем этот камин, отверстие пропускаем проволоку, и с той стороны мы их сворачиваем с крутки. Уже несколько месяцев он собирает в выставочном зале камин аптекаря, жителя Сызрани из позапрошлого века. Нужно удалить сажу веков и затереть каждую трещинку, а высота камина около 4 метров. Бывало, что за вьюшкой трубы купцы и дворяне прятали золото-бриллианты. Например, в годы революции, когда камины нечем было топить. Все тайны этой печи знает только хранитель в музее. Драгоценностей во вьюшке не было обнаружено. Алексею Сергеевичу 69 лет. Под его опекой старинная мебель и все деревянные коллекции. Он говорит, важно не обновить реликвию, а сохранить ее подлинность для потомков. Алексей Сергеевич, вы говорите, что вам остался всего год до пенсии, а что хочется воплотить за это время? Ну, есть у меня мечта создать кабинет хозяина этого дома Мартемьяна Васильевича Чернухина. В этом кабинете поставить вот этот старинный письменный стол, стулья, ну и другую обстановку, а на стену повесить шпагу, которая была у хозяина. Алексей Ерыбашев уверен, что не все еще сызранцы побывали в выставочном зале краеведческого музея. И каждый день он ждет посетителей, как интересный рассказчик, экскурсовод и настоящий хранитель времени. Попасть в историю Сызрани очень просто. Звоните 98 71 71, и мы расскажем о талантах и судьбах в рубрике «Наши земляки».